Всем привет, с вами Юля, и сегодня я буду снимать Лего Кред, э, третья серия. И что теперь делать? Блин, даже я не знаю, что мне делать. Да куда встала? Надо осмотреться. Ну все, я осмотрелась, я не знаю где мы, и вон там какой-то дом. Странный дом, но надо идти туда. Простите, конечно, что <свес> я прерываю, но <свес> Я дом. <потому> как... <свес> <Да. свес> Тут есть компьютер, который крутится на 360 градусов. Это э, телевизор из дома Оливии. Тут есть маленький балкончик, который я должна поставить на, на балкон. То есть, где будет стоять балкон? Тут разная одежда лежит. Тут можно посидеть на пианино поиграть. Тут колонка, которая упала. Э, тут вот разные награды. И тут можно поспать. И тут есть фотоаппарат. Да, мне очень нравится. Наши персонажи изменились. Вот такой вот персонаж. Это у нас девочка. И вот такой вот персонаж, который не изменялся. Это у нас мальчик. Только я ему... О, нет, я ничего не меняла ему. Ну, вот так вот. Все тут в доме. Давайте продолжать. Ух ты, что это за дом такой вообще? Да я не знаю. Иди садись, я уже села. Ну, я тоже сел. И что делать? Можно так представить, что это наш теперь дом. Может, спеть? Давай. Yes. Но Не пиши, Не пиши, Я уже знаешь, что исправить можно Зачеркнуть, переписать обложку Переснять все странные монологи Без сюжета вычеркнуть так много Декорации сменить на осень А локациях никто не спросит Разреши мне сделать это тайно Что все получилось как случайно Не пиши да ладно. Получилась очень красивая песня. Продолжение следует.